нахуй. Блог — это достаточно трудоемкое занятие. Всем привет, ребята. Это рум-тур по нашей... Сейчас объясню ситуацию. Мы будем снимать по одной комнате. Не по одной, типа сначала кухня, потому что Да. она интересна. Да. Ну, короче, не суть. Смотрите, это рум-тур по нашей кухне. Первое, на что падает у нас взгляд, это разлитая минералочка, конечно же, которую никто не вытерет в этой жизни. Начнем со стола. Смотрите, это была гуманитарная помощь для Бибы и Бобы, но они отказались от нее, к сожалению. Кстати, сразу прорекламирую. Биба, ты тогда купила не ту минералку, это надо было... Но это не суть. Ничего необычного. Тут говорить, мне кажется, слова излишне немножечко. Это вот мы только что... Вот это вот, смотрите, вот это мы завтракали, обедали, ужинали этим. Да, моя тарелочка вон там. Я позаботилась об этом. Ладно, не суть. Переходим в эту сторону кухни. Тут у нас все идеально. Практически идеально. Это тарелка, которую мыл Боба со собой неделю назад. Мы ее не убираем. Это память о нем. Правильно? Несомненно. Совершенно. Тут уже все прилично. Тут, в принципе, более или менее, как бы. По шкафчикам пройдись. Там протухло Белье. Ее белье. Ну, ничего страшного. Разделены были полки месяц назад. Каким-то образом они объединились. Сейчас, да. Тут все у нас шикарно. Вообще, глаз не оторвать. Да, ты прям показываешь, что, как это же интересно. Открой. Открывай. Давай, я верю в тебя. Это... Лечь. Смотрите, кто звонит. Что-то очень важное. Это кажется. и другие. Так, тихо. Алло, Лиз, ты попадаешь во влог. Скажи всем привет. Всем привет, Надя. Выключи влог, и надо тебе кое-что сказать, потому что вы... Говори, слушаю. Давайте продолжим. В общем-то и целом. Я не понимаю, что это. Это гуманитарная помощь, краб баклажановая, и это то же самое. Если хотите, можем продать за минералку и буханку хлеба. Это вот Надин кетчуп, я обычно у нее, и майонез, я обычно, когда донер делаю, пижу у нее, но она об этом не знает. Так, потом здесь овощи. Вот Надины, вот мои, в принципе, здесь все понятно. Это плов, который мы не можем доесть уже миллион лет. И дальше здесь суп, он еще рабочего характера, скажу вам. Это сгущенка. Биба и Боба забыли здесь красненькое. Короче, миллион лет назад это забыли Биба и Боба. Это кусочек лука, Надя его должна использовать. Так, это вот хлеб, который мы... Это новый, ребят! Новый хлеб, да, типа, то есть... Прям мы доедали вот такой кусочек хлеба на протяжении недели, а теперь у нас есть вот такой красная цена, наш любимый. Да, мы Кладем наконец-то чтобы скинулись и всеми колбаску силами показывала? купили. Так, колбаска. Это Биба, смотрите, это Боба. Смотрите, здесь вот для сравнения, достань колбаску. Биба, Боба. Колбаску достань. Вот, это Биба и Боба. Биб и Боб, смотрите, мы вас нашли в холодильнике, вы что делаете? Привет. Ну, это колбаса... Не рабочего характера. Не рабочего, А это рабочего. довольно-таки рабочего. Да. А сырочек показывала? Так, в общем, тут еще сырок есть, да. Блядь. Положи его на место. Так, Он еще живет. он рабочего характера. Ну, вот тут верхняя полочка, она как бы моя. Здесь вот сардельчики лежат, сосиски, то есть и сыр с Ты не так снимаешь, дебил вонючий, блядь. Извиняюсь. Тут вот, да. Ай, блин, Ничего точно. страшного, ничего страшного. Он живой, кстати говоря. Я уже показывала, в общем, рум-тур. Мы забыли морозилку показать. Здесь мясо. Ну, моего нет, я не съела. Да, мое только осталось. Так, ну, давайте перейдем напоследок к вот этому супчику. Да, надо сначала открыть окно. Вот он. Ну... Не рабочий характер. Не рабочего. А тут у нас, короче, отдыхает бишпакет. Мы его храним там девственность свою. Мы просто положили его туда подышать. И чтоб птички потом покушали. Да. И напоследок покажем вам мусор. Вот еще здесь таблеточки наши лежат на... Когда мы пьем. Да. Но это не суть. Важна, получается, наша мусорка. Думаю, слова излишние. Всем спасибо за просмотр. В следующем видео мы Подписывайтесь на канал. Мы, правда, очень ценим то, что вы присутствуете здесь. Не подумайте, что мы там неряхи и так далее. Это просто жизнь двух студенток. И наш влог, и оренбургский движ. Биба и Боба и другие. Оставайтесь с нами, подписывайтесь на наш канал, оставляйте комментарии. Всем пока! Джон Босс.